Паралимпиаду. Я тогда не знал, что Анатолий Васильевич тоже поедет. Он поехал на Паралимпиаду и с моим дополнительным заданием. Посмотреть не только Паралимпиаду, но и посмотреть доступность города Сочи и спортивных объектов, поскольку у него со зрением, слава богу, нормально. И он обещал нам сказать свои впечатления как о самих соревнованиях. Вы же там с открытия до закрытия были, да? Вот. Но и о доступности объектов. Ага. Раз не работает, он убавил, наверное. Я вам сейчас передам этот. Вот. Спасибо. Всем здравствуйте. Ну, я хочу сказать, что в Сочи очень хорошо, хорошая погода, были дожди. Солнечных дней было очень мало, удалось загореть. Что поразило сразу же, выходя из поезда, наш встретили, мы ездили в составе делегации 4 человека от Удмуртской республики от Всероссийского общества инвалидов. Так уж получилось, что Всероссийское общество инвалидов в центральном направлении приняло решение собрать всех инвалидов, членов организации 500 человек со всей России. Так вот, мы вышли из поезда, и нас встретили тут же волонтеры. Тут же стоит обратить внимание, что в ЖД вокзале Василий Иванович, Анатолий Васильевич, сразу был, как она называется, тактильная плитка. Тактильная плитка, она присутствует везде. В самом вокзале, во всех спортивных сооружениях, в городе, везде есть тактильная плитка. Единственное, вот, отвечая на ваш вопрос, когда специально в дождь ездил в Сочи в свободное время посмотреть доступную среду, нашел 2 косяка. Один косяк, извините за такое слово, это то, что вроде бы хорошие лестницы, и вроде бы почему-то там есть, как они называются, швеллера. Но с другой стороны, чуть левее, буквально метр, там есть хороший пандус. Но это, видимо, швеллера поставили тогда, когда готовились только сделать, оборудовать доступной средой вот этот пешеходный переход. Другой момент, что на одном из пешеходных переходов я увидел плитку, вот, которая должна быть ограждающей, предупреждающей, как правильно называется? Тактильная, да. Но она же бывает информационная, есть предупреждающая. Да. И почему-то вот на одном из перекрестков там было странно уложена плитка предупреждающая. Но вот информационная, но не предупреждающая. Вот это меня удивило. Но это всего лишь 2 таких момента, то, что я увидел. Что касается спортивных объектов, все они оборудованы очень хорошо. Единственный минус в чем? В том, что они очень далеко от города. Но опять-таки есть плюс. Есть бесплатные автобусы для того, чтобы до них доехать. Или также ходит ЖД-транспорт, чтобы до них доехать. Есть специальные автобусы прямо вот как с шаттла вышел, с автобуса вышел, есть микроавтобусы, чтобы подъехать прямо к трибуне.